Дорогие друзья, меня зовут Аман, и я живу в Тунисе. Моя страна — это Коморские острова. Как я сказал, я сделал эти видео для говорить просто языка русского, пока я не начну говорить управленно. Добро пожаловать в мой канал, если мы хотим учиться, мы совершаем ошибки. Si на мой канал это я говорю просто языка русского. Сегодня я обсуждаю на букве О, как мы читаем буквы О на русский язык. И вот, итак, я не сделаю курсы, я просто пытаюсь говорить языка русского. И вот буквы О, мы читаем буквы О, мы читаем буквы О как О, и тоже мы читаем буквы О как А. И вот это вопросы, это как мы читаем буквы О как О и как мы читаем буквы О как А. И вот мы читаем буквы О, когда это ударение. Когда О, она, это ударение. Когда она ударение. Мы читаем буквы О как А, когда она не ударение. Пример. Слово молоко. Молоко в языке русский, ее значит ле. И вот молоко, мы писаем молоко как это Молоко. И почему мы не читаем молоко? Почему? Потому что внутри слова мы находим два О, которые это не ударение. И вот О, который это не ударение, мы читаем А. И вот мы читаем мала. И вот почему в конце слова мы находим О, и мы не читаем К, но мы читаем О, потому что это ударение. И вот мы читаем молоко. Молоко, почему два О внутри слова это не ударение, мы читаем А, и в конце слова мы читаем О, почему это ударение. И вот это как мы читаем буквы О на русский язык. Я повторю, мы читаем буквы О, когда О это ударение. И мы читаем буквы О как О, когда это ударение. И мы читаем буквы О как А, когда это не ударение. Сейчас я сделаю пример на слова, которые мы находим О ударение и О не ударение. Я начаю. Дома. Дома мы находим О внутри слова, и это ударение. И вот мы читаем О как О. И вот слово это дома. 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 Нет дама, но дома. И вот второй пример это гора. Гора, извините. Это гора. Это гора, извините. Гора. Гора в языке французский мы скажем монтань. Гора. И вот почему мы писаем Г-О-Р-А. Почему мы не читаем гора? Потому что О внутри слова это нет ударений. И мы читаем А как А. Гора. Гора. Гора нет гора. Окно. Окно в начале слова это О нет ударений. Мы читаем как А. И в конце слова О ударение, мы читаем О. И вот это окно, нет окно. Вот мы читаем окно, в языке французский это фенêtre. Вода. Вода. Вода это в языке французский это О. Или мы находим внутри слова О, и это нет ударений. И вот мы читаем вода. Вода. Салу.
Salo, языка французский это solo. И solo мы читаем с о как а. Сало. С о как а. Почему? Почему это нет ударений? Вот мы читаем сало. Сало. И вот в конце слова мы находим тоже еще о, который это ударение. И вот мы читаем сало, нет соло. И вот погода. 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 Погода мы находим внутри слова о, который это ударение. Внутри слова П, внутри П и Г, в средний П и Г, О это ударение, это нет ударения. Мы читаем как пак. И О в средний Г и Д мы читаем О как О. Почему это ударение? Погода. И вот в другой люди скажем, что это не ударение. Мы читаем тоже погода. И внутри люди тоже сказать это не ударение. И мы читаем погода. И вот я не уверен. Вот я читаю как я слушаю, я слушал. Я читаю как я слушаю каждый день. Вот я слушаю, я слушал погода. Каждый день погода, когда мы говорим, мы обсуждаем, мы говорим об времени. И вот я слушаю погода. И вот О это первый О это нет ударений, мы читаем как А. Второй О это ударение, мы читаем О и погода. Нет погода, но погода. Погода. И вот третий говорит. Говорит, мы писаем говорит с буквом Г, А, В, О, Р, И, Т, мягкий знак. Мягкий знак. И вот почему мы не читаем говорит. Почему что мы читаем О. Почему мы не читаем говорит? Почему что О внутри слова это А. Почему это нет ударения? Мы читаем как А. Вот слово ее читается. Он читается, извините, говорит. Нет, говорит. Собака сейчас. Собака, мы писаем собака Собака. И вот мы не читаем собака, но мы читаем собака. Почему? О это ударение. О это нет ударений. И мы читаем как А. Собака, нет собака. Собака. И вот дорогой в языке французский это cher. Дорогой. Cher. Дорогие друзья, дорогой друг и так далее. Это cher. В языке французском мы скажем cher ami, cher copain и так далее. И вот дорогой мы писаем как это Д, О, Р, О, Г, О, И краткое Ям. И почему мы не читаем дорогой, но мы читаем дорогой. И вот почему два О, которые мы находим в начале слова,
в середине D и G мы находим O, R, O. И вот O, два O это нет ударений. И вот мы читаем как А. И вот слово ее читается дорогой, нет дорогой. Мы читаем дорогой. И в языке французском это cher. И вот я повторю слово, которое я сказал в начале от сейчас. Молоко, дом, гора, окно, вода, сало, погода, говорит, собака, дорогой. Я повторю ее перевод. Ее перевод. Молоко значит лев в языке французский. Дома это maison в языке французский. Гора это montagne. Окно это fenêtre. Вода это eau. Сало это solo. Погода это temps. Говорит parler в языке французский. Собака chien. Дорогой cher. И вот это кончит на моем канале для сегодня. Я говорю спасибо и прошу прощения, потому что у нет профессионально на русский язык. Я сделаю большие ошибки, потому что у меня дебютант на этом языке. Я говорю плохо язык русского, но я пытаюсь говорить чуть-чуть. Это цель на моем канале. И вот я сделаю это канал для сделать прогрессию на русский язык. И вот я пытаюсь говорить язык русского. И вот я знаю, что ты тоже любит говорить язык русского, как меня или как другой человек, который ее говорит язык русского. И вот, потому что я знаю, что русский я знаю, что русский это хороший язык. И вот не забыли кликать на бутон абонировать и пойдем со мной на эту авантюру. Если вы хотите видеть моя прогрессия или тоже вы пускай вы найти вы любите видеть прогрессию. И тоже, если вы любите язык русского, слушать язык русского, и вот кликните на бутон абонировать и пойдем со мной на эту авантюру. И напишите мне на комментариях и сказать мне, где моя ошибка или тоже где моя прогрессия. И тоже, как я сделаю, как меня дальше сделал для сделать прогрессия. И вот прошу прощения и спасибо. Я скажу спасибо. До свидания. Пока. Поехали.